Спартак. И у вас в карельских скалах на общественных началах, если только захотите, будет личный водолаз на недельку. До второго я уеду до Воронова, и у вас в карельских скалах будет личный водолаз на недельку до второго. Я уеду в Комарова, на воскресные электрички, плавнокраев земли. Водолазы ищут клады, только кладов мне не надо. Я за то, чтоб в синем море не тонули корабли. Я еду до второго, я уеду до Комарова. Я за то, что в синем море не тонули корабли. Это что так? Просто у кого есть скины, не буду писать. У кого есть голда, просто понять, есть ли у кого-то скины в этой карточке, может, ну, мне просто интересно. Шо, мальчик, давай этот. Теряйся. Пока что постреляюсь в этом режимчике заодно прикольном. Потому что тут, кстати, за киллы дают патроны и хпшки, кто не знал в этом режиме. А то мне в комментах